мне доводилось видеть другие варианты сценировок гораздо менее удачные и совершенно шикарнейший перевод в котором учтены как раз местные реалии полезки и именно сам говор и вот эти вот вещи сделали очень здорово что касается музыки то я только когда посмотрела программку, я обратила внимание на то, что последняя финальная песня она авторская, но насколько она сделана, опять же, вот в тех аутентичных традициях, которые нам показаны до этого, насколько она естественно продолжает все то, что было. Для меня тоже финал не показался излишне аутентичным, наоборот, я очень ждала и думала, как же будет все-таки вот при таком накале самого спектакля, как же будет решена э, сцена смерти, или ее вообще перенесут э, куда-то, значит, только голосом диктора объявят, или еще как-то, или что, же будет сделано. И вот этот вот момент, опять же, как раз и для меня вознесение, то есть э, когда ее вот вроде бы подталкивают, и мы буквально видим, как она летит э, наверх, вот этот вот момент стал еще одной кульминацией этого спектакля. И в главной героине, опять же не случайно, наверное, вот эти какие-то параллели даже с возникали, было потрясающе смотреть на лицо главной героини без каких-то спецэффектов компьютерной графики, еще каких-то наворотов и так далее, буквально с помощью только света и с помощью уголков губ, эмоций на лице артистки, было видно вот этот вот переход от молодой девушки к старухе, к почти мертвому лицу, потом снова к живому, и вот на ее лице отпечатывались... Практически все возрасты ее героини в разные моменты жизни. Вот это было очень здорово. Было потрясающе как-то это сделано. Вот именно, я думаю, что внутренним еще и переживанием самой артистки. Ну и актерский ансамбль во всех его ипостасях и во всех его вариантах заслуживает чего-то грандиозного. Даже Людмила, которая, казалось бы, выбивается из вот той сферы существования сценической, которая заявлена изначально, она оправдана тем, что все-таки Людмила это совершенно немножко другой человек, городской, привыкший к командам, к какому-то другому стилю и так далее, который вот эти вот свои урбанистические вещи пытается провести вот в этот деревенский уклад и не получается у нее его разрушить все равно это тоже еще одна дополнительная мысль которая заложена вот в этом спектакле спасибо вам огромнейшее действительно за такое высокое произведение искусства спасибо, спасибо. кто еще осталось сказать только Браво потому что кое-что я скажу но немножко критически потому что мне это не нравится когда в одну сторону все рассказывают и тем паче, что есть действительно, на мой взгляд, соображения ну, во-первых, действительно большая радость для меня особенно что театр переживания который тут многие пинают ногами он наконец-то оказал возможность своего серьезного существования и серьезного потрясения. Это мне, безусловно, нравится, и в этом я вижу действительно большую, большую роль действительно вот этого вот спектакля, большую его значимость. Мне также нравится, что грамотно переведено на украинское, и с внутренними действительно основаниями. Мне напомнило вот эти песни, Думу классическую про казака Голоту и так далее, и так далее. И мне это тоже очень близко было близко и радостно за этот спектакль. Потом отрицать, конечно, нельзя, что есть виртуозно сыгранные моменты, мизансцены вот это на троих, например, мужичков. Мне понравилось, как с ребенком тоже двое братьев обращались там сидели и ребенок был все это мне очень нравится однако есть и негативные вещи о которых я повествую достаточно радостно суть такая затянутость большая затянутость и претензия к режиссуре у меня с этой Благостность, которая от, главного, от главной героини происходит, в первой половине вообще настолько затянута, что мне казалось, что она никак не выплывет. Не выплывет. Мне из сцен с Мироникой, правда, первая более понравилась, чем вторая. Но все это было не в структуре современного театра. Абсолютно не в структуре, даже в структуре театра переживания. А поэтому мне, я могу сказать, но это будет час а, <свят> э, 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 суть, значит, вот в этом мне казалось, и концовка, я согласен с Анастасией mm -hmm. мне тоже показалось достаточно затянутой потому что ожидание финала длится, длится и длится так не, могу, не может, в принципе, по идее быть современным спектаклем вот это мои мысли насчет этого. А в целом, действительно, спектакль значительный. Спектакль радостный. Радостно мне, что я увидел украинский. Наконец, мне удалось один украинский спектакль здесь увидеть, потому что по соотношению никак не успеваешь. Никак не успеваешь. И отдельные актерские работы тоже хороши. Вот мне понравились неожиданно почти все мужские работы здесь мне понравились это тоже было приятно и для меня очень Спасибо. Спасибо, Владимир Алексеевич. Владимир, скажи что-то как, ну, как вы это сделали? Как вы это сделали? Опять застрелиться? Ну, на самом деле, мне кажется, что поблагодарить надо, во-первых, Распутина. За, за то что мы сделали mm -hmm. потому что испортить хорошего автора даже плохому режиссеру очень редко, редко очень редко. просто очень а, нравится спасибо да, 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 да. спасибо но на самом деле действительно распутин да. э, э, я с ним общался имел честь общаться с ним потому что мы просили разрешения на постановку и когда я ему сказал что мол а зачем я буду вам перевод Высылать вы же все равно ничего не поймете. И вот э, Распутин мне сказал, батенька, вы плохо обо мне думаете. Высылайте, высылайте. Я отправил вот этот перевод, и на самом деле, да, я сейчас понимаю, что мы правильно сделали, что мы не перевели его на украинский э, вот, Просто, литературный, да, литературный да? да? А именно... Вот с этим акцентом, который в Иркутске, ну вы же когда читаете Распутина, но это же просто потрясающе. И этого избавляться нельзя. если бы спектакль шел вот в, в украинской речи э, обычной, да, он бы потерял, конечно. И спасибо автору, который переводил, потому что он знаком с этим полезким коллектом. Но я должен вам еще сказать, что героиня наша, э, Нина, она родилась э, в тех краях, и вот для нее эта речь... Она немножко еще и как бы такая вот... Носитель. Да, да, она носитель. На и... Да, надо еще очень поблагодарить актеров за то, что они бережно к этому спектаклю относятся. У нас на самом деле вчера была премьера у девочки. Это первый ее выход из сцену. И мы специально к этому фестивалю ее вводили в этот спектакль. Потому что наша девочка за 6 лет выросла. И когда она говорит, папа, они вылитые там бутылки принимают, но это уже было несерьезно. Она, прекрасно делала это все, но она уже взрослая. Надо было менять. Мы решили, что не имеем права ехать на фестиваль и вести неправду. Поэтому, ну и знаете, когда в финале она говорит, бабуня возьми, да, конфетку. Когда это говорит девочка, которая 5 лет или 6, да? По 6, шестой год пошел. И девочка, которая 12, ну, это совершенно разные вещи. Огромное спасибо вам. Мы сегодня слышали много полезных вещей. И я соглашусь с вами, что я тоже вчера смотрел на это все, затянутость эту, Я ее тоже видел. Я даже ожидал, что мы услышим сегодня... Ну, больше замечаний тех, о которых знаем мы. Вот недостатки этого спектакля нам известны, мы их знаем. Это важно. Да, я говорю совершенно откровенно. И мы решили, что мы менять в этом спектакле уже больше ничего не будем. Вот ребенок родился, и он уже живет достаточно долго, мы решили, пусть пусть он живет так, как, как он родился. Да, Чуть конечно, не не мы следим через мы не пытаемся, не иногда не вот актер возникает ничего. желание симпровизировать что-то такое. И вот если этот импровиз э, туда, как я называю, вот туда, то это, конечно, хорошо. И рождается, вот даже вчера на репетиции у нас в одном месте родилась совершенно, на мой взгляд, хорошая мизансцена, у нас вчера прозвучало, мы это услышали по реакции зала. Это касается Михаила. Он вчера это сделал просто, на мой взгляд, великолепно. Спасибо. Спасибо им за то, что они бережно к этому спектаклю относятся. Спасибо, что нас пригласили. Для нас это тоже очень ответственно. И мы сюда ехали. Хотя, в общем, трудное для нас сейчас время, но театр должен жить. Вот сейчас в Украине разловится голоса. Нужен ли театр? Ну вот сегодня, в такое трудное время в стране, вы понимаете, что происходит. Нужен. Может быть для баланса. И самое интересное, что зритель подтверждает, что театр нужен. Он идет в театр. Он идет в театр. Это главное. Спасибо вам огромное. Будем, будем стараться вас не разочаровывать. Спасибо. Я прошу. прошу. Например, рассказать, чтобы было на скамейке.